Многие родители очень беспокоятся, когда слышат, что их дети начинают крепеть зубами. Что делать в данной конкретной ситуации? Страшно ли это или это нормально? В детском, прям в детском возрасте, от 3 до 7 лет, это нормальная история. Но для того, чтобы не стирать свои зубы, можно сделать капу на ночь, чтобы просто ребенок стирал эти капы. Как правило, это к годам 7 само проходит, нет никаких предпосылок к беспокойству, и это совершенно не страшно, решают очень просто. Пришли в клинику, сделали склепки или сканы, вам сделали мягкую специальную капу на ночь, и все. Проблема на данном этапе завершена.